Один з найбільш радісних днів у році, що символізує мир і життя, що немов проголошує перемогу людяності і честі, для Одеситів був і лишається важливою датою. Мешканці міста Героя Одеси в більшості свої вважають день перемоги і особистим святом, адже в багатьох батьки, діди, прадіди були учасниками великої вітчизняної війни. Відзначати цей день означає зберігати в поколіннях історію родини, нації, батьківщини, а також не забувати про справжніх героїв. Це як праздник сідіною на вісках. И это радость со слезами на глазах. Это благодарить надо и молиться на тех людей, которые спасли нас и дали нам жизнь. Победили фашистов. Что еще можно сказать? Надо гордиться ими и помнить постоянно. И благодарить их родителей, что их такими воспитали. Праздник День Победы значит для меня жизнь. Жизнь значит для меня то, что страна, которая победила Советский Союз, дал мне детский сад, образование, дал мне <как> институт, дал мне квартиру, дал мне здоровье. Как мой отец воевал тоже, уже его нет в живых. Праздник. Это Он уже как бы и личный, и как бы праздник воспоминания, и как бы отдаем честь и шану. это память о погибших, которых дали нам свободу для после войны, чтобы мы жили свободно в свободной стране, чтобы могли свое мнение высказывать, не были под каким-то управлением. для всех это День Победы. Победы над злом, добра над злом, как я понимаю. Праздник, конечно, в семье всегда почитается. Мы всегда в этот день ходили с детьми и цветы возлагали. Это всегда трепетно относились к этому дню. Ну вот. Уважаем всегда этот праздник, но в этот день отсидимся дома. Это день, конечно, Великой Победы. Очень жалко, что сегодня символ этой победы – это Георгиевская лента так называемая стало, к сожалению, символом неонацизма российского. Ни одну семью эта война не обошла. Очень жалко, что сегодня люди забыли о том, что может э, нести война, и очень многие э, поддаются на какие-то провокационные там э, зазывы и становятся разменной монетой в чьих-то политических играх. В эти дни, как никогда вспоминаю 9 мая, как никогда вспоминаю Великую Отечественную войну, ценю мир, вот, потому что тревожные дни в Одессе. І сьогодні утром буквально дідусь свого родного вспоминала покою душу і вічна пам'ять всім героям, пали во время Великої Тісної війни. Роки війни для багатьох залишаться найболючішою раною в серці, а в сторінках історії, трагедію людства. Ми маємо пам'ятати, що всі ми так чи інакше задячуємо переможцям в Другій світовій за нашу появу на світ, за мирне небо над головами та за рідних, що завжди поруч. А Одеса, як і 20, як і 40 років тому, вшановуватиме пам'ять героїв.